Это называется Моника зависла. Человек сходил на прогулку, пробежался под снегом, чихал, кашлял, заболел, всю ночь спать не давал своим чиханием, а теперь завис, вот отвис. Видит, что ее снимают, надо покрасоваться этой девочке, да. Что Моника заболела? Пожалуйста, чихает Моника, чихает. Что такое? Что мы, простудились? Ой ты, боже мой, Монечка, девочка моя, красавица. Садись, работать будем вместе. Я буду работать, ты сидеть.